Когда был я молодой, хорош старость не подходит, и как лун я стал седой. Потемнели мои очи, сквозь очки на свет гляжу, и ходить не стало мочи, пригорюнившись сижу. Сижу. Вы простите, мои дети, мои силы и труды. Все прекрасное на свете, и зеленые сады. Все прекрасное на свете, зеленые сады, все имение нажитое, я тому бы подарил, кто бы мне назад бы воротил. Но того, чего уж нету, не вернуть лета назад. Ожидать мне смерти тошно и не знаю, что сказать. Припаду я на колени и слезами обольюсь. Лишь о том, одно мне утешение, когда Господу молюсь. Подниму я руки кверху, когда Господа молю. Ты прости мне прегрешение, посели меня в раю. Это окончание. Просто мы чуть-чуть не допиваем, а... Ну, правильно, там все. А от кого вы ее записали? Это наша чисто тихонская. Бабушка Яна, у тебя мама. Я у своей мамы. Ну, подожди, подожди. Сейчас, подожди. Еще проходи.